друга. Не скажешь, что ты где его взять? Отчего же? Вот тебе зерно. Это не простое зерно. Посади его в цветочный горшок и видите, что будет. Спасибо. Потом она пошла домой и посадила зерно в цветочный горшок. Это был в самом деле большой тюльпан. А там сидела маленькая... Сидела маленькая девочка. Ее прозвали Дюймовочкой. О, какая я красивая, хорошая и милая. Однажды ночью большая жаба украла Дюймовочку. Дюймовочка не хотела выходить замуж, и ей помогли убежать бабочки. По дороге она встретила жука. У тебя только две ножки, что это смотри? У тебя нет щупальцев, такая у тебя тонкая талия. Ты совсем как человек, как некрасиво. Жук бросил девочку в лесу. Девочка стала замерзать. Замерзшую Дюймовочку обнаружила полевая мышь, которая приютила ее у себя в норке. Ах ты, бедняжка, ступай сюда, погрейся, будет жить у меня. Затем мышь решила выдать девочку замуж за своего богатого соседа, крота. В одной из галерей девочка обнаружила ласточку. В тайне от мыши и крота Дюймовочка стала заботиться о ней. Ой, кто это? Прощай, милая птичка, прощай. Спасибо тебе за то, что ты так славно пела мне летом. Благодарю тебя, милая крошка. Я так славно согрелась. Скоро я совсем поправилась и опять выйду на солнышко. Настала весна. Ласточка совсем оправилась. Наступил день свадьбы. Дюймовочка решила выйти в последний раз на свет и попрощаться с солнышком. В этот момент над полями пролетала та самая ласточка. Дюймовочка с ласточкой убежала в теплые края. Там она встретила прекрасного принца. Тебя больше не буду звать Дюймовочка, это плохое имя. Я буду звать тебя Майя. И они жили долго и счастливо.